Субтитры на следующий Вы 61, 5 пункт пропустили. Мошенники и аферисты. Мошенники и аферисты, вы пропустили 5 пункт. Почему 5 пункт пропустили? Позор! Вы пропускаете пятый, с четвертого на шестой. Дети погибли на войне. Стыд и позор. Позор. Как можно вообще промолчать? Пятый пункт официальный месяц. Я считаю, что этот вопрос достаточно, недостаточно серьезный, а очень серьезный для нашего города. В городе, в котором мир, спокойствие. И сегодня это дается достаточно сложной ценой. Принятие таких вопросов должно быть выверено должны быть проговорены. Поскольку эти вопросы возникают с какой-то периодичностью у нас, спонтанно возникают, на согласительном совете, представителями фракций, практически всех фракций, было принято решение о том, чтобы этот вопрос снять и взять его в доработку для того, чтобы встретиться и проговорить, в каком виде, как его выносить и когда выносить. Дело в том, что с самой подал проект свой признание России агрессором. Э, как оказалось, э, э, блок Порошенко э, свой проект протолкнул. Получается, что в итоге мы узнали, что был зарегистрирован проект, не наш был зарегистрирован проект блока Порошенко. И он, он, вчера он еще был. Он, вчера он еще был. В согласительном совете он был. Вчера был согласительный совет в 5 часов. Он был. Мы со спокойной душой ушли. Я был на согласительном совете. Он был. Сегодня утром его не оказалось в общем-то, вот такая ситуация. Мы были в 28-й бригаде, это наши одесситы. Мы сидели с ребятами вечером, ночевали там, говорили, они просто не понимают таких вещей. Как у вас в Одессе еще не принято такое решение? Обращение хотя бы городского совета. То есть мы здесь, одесситы, с Одесской области, они говорят, проливаем кровь на передовой, стоим в первых рядах, а у вас здесь этого вообще нету. И мы вот таким вот дешевым мошенническим пунктом переходим с пункта 4.12 на 6.1, нарушая все даже законы логики и математики. Мое личное мнение, что вот здесь все Особенно это сегодня показало, что они с удовольствием бы, если флаг поменяется с жёлто-блокадного на триколор, они вот точно так же будут сидеть и, и преклоняться Путину. Подгорловка, Подгорловка, и под Луганском и под Луганском, были. где стоят регулярно, стоит российская армия. То есть это ни для кого не секрет. Это не секрет для местных жителей, это не секрет для наших военных, для нашего руководства страны. Это не секрет то, что там сейчас воюет регулярная армия. Сейчас, на данный момент, ополчение, ну это. Просто они уже спились, они уже спились, и сейчас там руководство это российская регулярная армия. Для всех это не секрет, для наших депутатов Одесского горсовета это оказывается большой такой сюрприз. Они просто не хотят называть вещи своими именами. Сейчас ведутся разговоры, как раз чтобы набрать большинство по этому вопросу, и чтобы он был проголосован. Ну, просто хочется, чтобы он был проголосован все же положительно, а не провалился. Поэтому на данном этапе его перенесли. А как вы считаете, если придут на следующую сессию бойцы АТО, там, одесские, если они, ну, это повлияет как-то на позитивное решение, как вы считаете? Может Но... быть, таким образом простимулировать депутатов проголосовать на следующий раз? Может быть. Как может вы считаете, может быть, повлияет. Мы сейчас ведем э, активные разговоры со своими коллегами из других фракций, чтобы они поддержали. То есть э, И когда уже будет уверенность в наших силах, что он не провалится, mm -hmm. тогда он будет… А вы с какой фракцией? Блок Петра Порошенко. Петра Порошенко. Я Алексей Машко, я боец Азова, он тоже прошел фронт, собственно, хотел у вас уточнить этот момент. Ну хорошо, тогда, тогда держим связи, если что, обращайтесь к нам. Если надо будет поддержка общественности, то придем